Сегодня выбрались с братом на рыбалку в Ташлинский район, на реку Урал. Посмотрим. Сейчас замешаю прикормку. Будем пробовать ловить. Прикормка салапинская каша. Конечно, чуть подмороженная, не до конца оттаяла, но сейчас, пока буду замешивать, подтает. И сюда подсыпем уже покупной прикормки. Черный лещ. Посмотрим. Глубина где-то метра 3–3,5. Корма черный лещ, вабик. Брат рыбачит с лодки на яйца, на бортовую. Я с берега на фидер, ну и на донку. Кормушку поставлю 80 грамм с грунтозацепом. Посмотрим, будет держать, нет. Кормушку вроде держит. Закинем сейчас. Опять, наверное, стартовых кормушек закину. Молоточек. Сантиметров 60, наверное. Начнем с червя. Да. Это клюет. Халавль.
Ах ты! Рыбец! Ой, это, наверное, подуст. Подуст. Такой вот подуст. Идет. Сидит. Привет. Тише ты. Вот он, ребятчик. О, хорош какой. Вот ты. Жеребечек. Убирается так. Таковалок. Таковалок. О, какой. Лёвка. Ага. Селась. Дальние точки. Ребят. Клёвка была. Давай. Вот что у нас тут. Стоит. Ой. О, какой. О, вот он. Какой ребят. Опасно.
Снимем поклевку в прямом эфире. Здравствуй. Не поклевка, только на другую. Упирается как. Что, сошел что ли? А нет, так берег уже. Фактически. Ребят. И вот на ту поклевка хорошая. Идет навстречу. Так, на две удочки сразу. Вот он поклевка. Сидит. Очередной рыбец. Под берегом вот это мне. Вот он есть. Вот такой вот. И тут поклевка. Что, неужели сход? Это голавль. Стоп. Это голавль. Вот он поклевка. Сидит. Очередной рыбец. Под берегом вот это мне. Вот он есть. Вот такой вот. И тут поклевка. Что, неужели сход? Это голавль. Стоп. Поклевочка. И здесь тоже. Ах ты. Оторвал, что ли, не пойму. Оторвал поводок. Здесь сидит тоже. А это густерка. Хотя бы такая.
Хороший рыбечек. Тихо. Стой. Какой хороший. Ничего себе. Спирается так. Вот. О, какой рыбечек. Пока показываю густерку, поклевку. Сейчас. Ой, убирать. Вот рыбец, наверное. Небольшой приросток. Большой. Видишь? Поклевка. Вот. Там была поклевка тоже. Тут эти коряги вот эти, прям беда. Да коряги вот эти впереди, постоянно бьется у меня об них. Я тоже, у меня все, каша закончилась, я уже без каши кидаю. Каша тоже закончилась, без каши кидаю.